сухая кашель и простуда. Из-за переменчивости погоды люди начали заболевать. У некоторых это хроническое. Можно ли предотвратить? Да. Курт. Летом берут ее в горы любители горных походов для компенсации соли в организме, которая выводится вместе с потом. А с наступлением холодов, ввиду содержащейся в нем соли, работает как антисептик для горла, к тому же увлажняет ее периодически. Так что пользуйтесь традиционными методами профилактики повседневно. Это обойдется вам дешевле дорогостоящих лекарственных препаратов.